Гостевой комплекс «Анна» – настоящее место для отдыха у моря. Тут есть теплый подогреваемый бассейн и открытый, уютная веранда с видом на горы и море, а также зона барбекю и детская площадка. В номерах просторные кровати, чистота и уют. Влюбляешься в чистую воду бассейна и теплую атмосферу. Рядом аквапарк, сафари, берег Черного моря и озеро Соленое. Все для спокойного отдыха с семьей или друзьями, бесплатный Wi-Fi, парковка, дружелюбный персонал. Идеальное место, чтобы забыть о суете. Подробнее по ссылке в описании.